Всем привет! Давайте разберем эту песню. Попытался переиграть ее на аккорды, но не то получается. То есть там уже не так интересно звучит. Легче просто сыграть вот основную мелодию. Можно, конечно, да, вот, ну, поставить к подастам, например, на первый лад. И сыграть вот здесь. Можно вот так. Даже такая простая версия. Да, ну и, соответственно, понятно, что по аккордам. Ставим первый квадратный на первый лад. Аккорды будут D, C, A диез и A. И просто вот, да, проводим. И потом играем. То есть тут D с четвертой до первой. Потом вторую, первую. В C также проводим, и также вторую, первую, а в А диез уже пятую, четвертую, третью, вторую. И также играем 3, 2, а в А диез и ВА, ну, ВА то же самое, также 3, 2. Это вот такая более гитарная версия. Ну и давайте разберем, как именно сама песня звучит. Итак, как тут играем? Тут я гитару чуть-чуть перестроил, только шестую струну. Шестую струну мы опускаем на полтона вниз. Это будет нота ре диез. Да, ре диез. То есть пятая струна открытая, и на шестой струне шестой лад должны звучать одинаково. Если на тюнере перестраиваете, то на стандартном тюнере это будет минус 10. То есть опускаем шестую струну на минус 10, чтобы была нота ре диез, де диез. Итак, поехали. Зажимаем на четвертой струне четвертый лад, на пятой струне шестой лад. Да, давайте еще раз. На четвертой струне четвертый лад, на пятой струне шестой лад. И проводим вниз по шестой, пятой, четвертой струне. Потом играем пятую и четвертую. Да? Вот давайте еще раз провели до четвертой, пятую, четвертую. Должно получиться вот так. Следующий аккорд. На четвертой струне зажимаем третий лад, на пятой струне четвертый лад. Да, вот у нас был так, и сдвигаем его вот сюда. На четвертой струне третий лад, на пятой струне четвертый лад. Играем то же самое. То есть проводим вниз до четвертой струны, потом пятую и четвертую. Получается вот так. Теперь этот же аккорд сдвигаем на два лада назад. Это будет на четвертой струне первый лад, на пятой струне второй лад. Играем то же самое. Также до четвертой проводим вниз, потом пятую, четвертую. И последний аккорд мы зажимаем на четвертой и пятой струне первый лад. И играем тут уже просто шестую струну, потом 5-4. То есть получается вот так 6-5-4. И после этого начинаем заново. Сам вся песня. Всем спасибо. Пишите, что еще подобрать. Всем пока.